Так, начну видео сразу наглядно с проблемы, а точнее со звука, который издает мой автомобиль. Сейчас заведенный, я открою форточку, просто погазую, и будет слышно нагрузку. Сейчас я убавлю печку. Так, ну в принципе вот особо не слышно, но если поставить на D и держать тормоз, вот видите, в нагрузку сразу начинаются небольшие обороты, как здесь. Ну, слышно характерный стук, цокот. Так, пока я загружаю тачстрим, давайте поговорим о том, что покупать новые форсунки, ну, как-то неохота, если честно, потому что они дорогие. А отправлять на ремонт эти, ну, смысла нет, потому что на денсовские или денсо на эти форсунки не делают оригинальных запчастей, и никто гарантии не будет, точнее не дает, что они проработают и проходят там какие-то 100 тысяч километров. Я встречал на форумах, что люди ставят, и у них то же самое происходит, то есть там 1000 проедут, и опять начинаются бряки, стуки, там еще какие-то звуки непонятные. Так, и попробуем сейчас в тачстриме подключать по каждому цилиндру, если у меня сейчас это получится. Программу я установил недавно, если кому-то надо, то могу объяснить как, или снять видео на этот счет. Вот, пока я только... Она у меня на русском языке. Ну, не вся, конечно. Так, давайте подключимся к авто. Загрузка пошла. Так, ну вот проваливаемся в активные тесты. Выбираем Control the Select Full Time Cut. Вот тест управляет отсечкой топлива на выбранном цилиндре. Тест вызывает неустойчивый холостой ход или установку двигателя. То есть можно отсечь топливо в нужный нам цилиндр. Тут вот выполняйте команды, то есть выполняйте при включенном зажигании, включенном двигателе, парковка или нейтраль. Так, ну все, полетели. Ну и в принципе вот вылазит окошко, и мы можем выбрать его один и отключить. Сейчас будем пробовать и также, скорее всего, газовать и слушать звуки. Так, ну что, вот мы, получается, отключили форсунку номер 7, по которой у нас коррекция была минус 2 и 1. И нужно наглядно увидеть и услышать, какой стал звук. То есть стук сразу пропал. Если мы ее сейчас включим, вернем off, сразу можно услышать звук. Так, ну что, можно подвести итоги, в принципе. Нужно разбираться с 7-й форсункой. Во-первых, найти тот цилиндр. Я думаю, она по левую сторону, по правую, если смотреть на машину. В общем, в следующей серии я начну уже разбираться. Скорее всего, я либо туда поставлю новую, просто одну,
либо мы купим бэушную другую и подкинем туда вместо этой. И все. Вот как-то так. Ну, естественно, поменяем уплотнение, медную, там, ну, пару прокладок. По крышке одной поменяем, клапанной. Вторую не будем снимать, зачем тратить лишние деньги. Ну и все, в принципе. Всем спасибо, кто посмотрел.